И всем привет, с вами я сегодня мы будем играть. Я наконец-то нашла эту сраную игру. У меня тут вообще прям интернет такой идеальный. Ну я не знаю, как будет цена камеры, но у меня вообще интернет плохой. Да, у меня есть. Угу, угу. На цього продам. Якщо в мене такі гра лагає. Таких недорогих, чесно. От 6 до. Тіпо 6 коли буде 7 мільярдів, то я не буду удаляти таких брейнродов 7 мільярдів. Ладно, коротше, пишіть стоять і стоять, дивиться. Что? Строуберри Эльфант. Еще один. Это прям, ну, прям так. это мой стробер. Да, -мо, я всегда не мой Стробери ну все, я просрала 4 рублей Элефан, потому что этот кусок говна. Этот кусок говна. Все, я в следующий раз тобой уже все не поздоровается наша. Так я ему всю жизнь испорчу. Потому что, понимаете, он когда выйдет? Никогда, блин, бежишь. Понимаете, это прям редкость. Там не случайно так повезло. Я еле-еле урвала этого, блин, блин. А теперь ты це. і ми, конечно, не украдемо. Ну, хто ж думав? Потом это купим еще. І давайте пару все-таки. Все, все. мы закуплено. І тепер я поставлю кола елефант смысле там дракон камел? Через это что у меня все лагает Игра, то я Фила, не могу ничего взять. А, это краду дракон. Хе-хе-хе. Так, мы перед... Вот здесь... а почему сразу две людины, вот скажите? Эм... Понятно, что он задох. честно, я одного не понимаю, почему вот так. Не, ну блин, ну почему ты другой не можешь упасть, чуть спит, да, ну типа. А это кто? А, это за миллионы. А мне не прямо за миллиарды. Короче. Да, в смысле, это пусто. Ладно, мы еще купим на всякий случай вулей. Кстати, типа, поставишь перед э, своими штуками? Здесь у меня там ничего уже не открылось. А он Ты где? где ты, Саур? это? Так. А все. пошлите ставить наши улии. Надо потом проверить, как он вообще работает. Да вот все тут его поставим, давайте. А, его вообще можно, ты хочешь ставить? А, блин, ты хочешь. Хотела другие сказать. Так, мне самое главное их брен поставлю сюда ловушечки. И кожаной одной базы надо будет ставить вот такие ловушечки. Типа это же понятно. Это сто процентов ну, типа всех блин ротов в момент. Так... Вот. 100 миллионов. Да, я понимаю, что это 100 миллионов. Мне и... ну, его вот, тоже хоть ну, Красный, Давайте. Посмотрите, сколько он дает. То нормально вообще. Вот и, в общем, мне уже кью принес. А мы было триллион, напоминаем. Так, и конечно. Сюда мы посадим. А на самый верх лучше кукуфанту элефанту. Ну, этого, короче, вы поняли. А я сейчас в шоке, честно. С того, почему так много мутаций. Эээ, еще Сколько секунд Ставим сразу Сюда не это сколько мутаций? Две мутации, чтобы вы понимали Струбери Еще, я понял, он золотый Так, честно, я Оценку буду делать, думаю В смысле ты Ладно сейчас начинается на это вообще А то стало открытые базы. Это же идеально, можно ролик, короче, сделать. Такие. А, это все пришло. А, да. Все-таки пришло. Сейчас на мой буду нападать. Вот тоже. Вот. А сколько? А, это... Гов... В смысле, вы семьи тонкоид? А ничего, что факт. Я женщина. Микрофон напугает других друг и заставит их бежать. Используйте мою силу, чтобы вы ви... вырвать врага или помочь зі... Господи. А Лос Браунс это кто? Да, еще есть. Да. Просто да. Эм, комбинационные я, наверное, не буду брать. Почему она так игра лагает? Привет. Скажите, пожалуйста, ну, у меня, у меня интернет нормальный. Ну прям що так жорстко лагало, але ну, я надіюсь вам не видно, там, щоб ви нормально дивились. Так, что літсі А сюди? Сюди ми будемо ставити прикольних А їх можна переносить. Лакіблок. Сейчас проверим. А что вообще этот медник? А что меня? Подходим э. пожирать. Один, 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 один. Модин, один, один. Вот это зовут так, я хочу базу поставить открытой. Ну, не ща. Ну, не ща надо сперва на ней подготовить до цього, типа, чтобы, ну, она была уже, да, там. Ну, эту штуку поставлю на 60 секунд. Ребята, давайте сделаем сходку наконец-то, когда-то. Пожалуйста. Пишите мне кислые, но у меня уже есть два. Не лучше удалось кир, каркур, каркир, каркеркам, карканк. Ой, ты, пацан, уже может свои базы найти, потому что у него так, целой, наверное, не удалю, потому что он прикольный. Так, мы вот, можем удалить. Давайте удалим, удалим этого. Вот этого. Может, ходим и как-то. Ира. Нормально станет. Не, мне чуть-чуть этого жалко. Да я не буду удалить. Ну все. И плохой чутка интернет. Так. Ну, блин, прикольно, кстати. Интересно, кто-то будет вообще красный у меня. Хочу знать, у меня кто-то будет красный. Вообще. Ну, потому что там препятствия. Ой-ой-ой. Давайте я вам, ну... Жиль... Ну, пожалею, <laughs> пожалею. Эм, короче, совет такой скажу. Эм, Купыты, ловушки. Там бьется Талентон. Это кто? А, 3 миллиарда. Жаль, нет. Сердечко тук-тук. <laughs> Ладно, короче. Уже секунды на исходе. А то что я забыла одну штуку купить. А секунды там, ну, есть еще сейчас секунды. Я быстренько, значит, схожу. Кое-что куплю. Типа, чтобы сразу закрыть их, у меня будет красным. Это понятно, да? Короче, я хочу вам совет дать, чтобы вы взяли. О тут поставили капкани. Отам От наверх проходить своїх всіх оригінальних брін крутих наверх і туди поставити дуже багато ловушок ловуш. Отак, От. От тому що там маленький проход, як ви бачите, туди може багато ловушок поставити. І так. То я вам посоветую таке Якщо у вас є, є пушка. Ставьте ее там лучше. Ну так буду и Бля, ну я закрыла. Ладно. <смех> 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 На темно наверное, все. Всем пока. Только стоп, стоп, стоп. Когда у нас мини-рекламка. А сейчас. У нас будет розыгрыш. Это ну, мы чуть-чуть поиграем, потом дальше будет розыгрыш. На какафай. Ну, на отцовку, короче. Не, мы будем, наверное, играть на настоящего брейн. Брин рота у тебя, да? И мы, наверное, будем на приватке. Я даже не знаю, короче, где мы будем. Но я еще подумаю, Может, и на приватке просто. И я, наверное, разыграю mmm, эту мышку на... Не, Баррилина и лучше, наверное, буду разыграть. Ну, да, больше буду, наверное, Баррилина Лоло. Господи, по а, Короче. Разыграть все акции. Ну, чтобы выиграть, там треба. Блин, уже другой сервис, потому что все, сейчас видео выйдет. И надо придется обрезать. На этом все. И всем пока. Следующее видео буду занимать уже на настоящем. На приватке.